Буэнос диас. Сегодня идем ночевать в сугробе. Давно уже такого не было опыта. Сейчас будем повторять прошлый опыт. И подробно все вам покажу, расскажу, как это вообще, что это ночевать зимой в лесу в сугробе. Случайно прихватил с собой ледяночку. И сейчас поедем. Рюкзак тащится по дороге. Но ничего страшного. Здесь кругом один лед. И если вперед наклониться, то рюкзак не задевает тропинку и скорость увеличивается. О! Новый построенный мост. В этом месте всегда мост сносило по весне, а в этом году шикарно сделали. Пахнет деревом. Прекрасно просто. Просто прекрасно. Ой-ой-ой, да, кстати. Давайте, ребята, молодцы, молодцы. Ага. Шикарный мост сделали. Супер. Не, нормально. Сделали привал. Не замерзающий родник. Никогда. Летом тут плюс 6 примерно. Всегда родник течет. Даже в самую-самую засуху. Маленький бывает ручеек. Вот такая снежная шапка. Немножечко поднялись, зашли в лес, и нужно одевать фонарики, иначе снега наберем в ботинки очень много. Ну все, фонарики одеты, и можно идти в путь по сугробам. Мы прошли метров, наверное, 100 после того, как одели фонарики. Но мы это не прошли, а проползли практически. Снег проваливается и тонешь по пояс просто в сугробах. Невозможно идти, потому что под ногами метр снега, а под этим метром снегом еще курумы. А курумы большие, и можно попасть между курумов и уйти далеко. Я так пару раз по пояс провалился. Один вариант есть, как идти на коленях. Тут есть старые следы, кто-то на коленях полз. Другой вариант — нащупывать эти камни палочками, если есть палки. Еще один вариант, тут были следы, кто-то просто кубарем катился вверх, только где у него был рюкзак, при этом непонятно. И вот еще один вариант я сейчас попробую. Я взял сидушки, поперы, и вроде как вот у меня левая нога хорошо стоит сейчас на снегу. Сейчас попробую таким образом пройти и обогнать. Поднялись немножечко на скалы. Подъем был тяжелый, проваливались постоянно в курумы. Самый лучший способ — это ползти на коленях. Спрятались мы от ветра за скалу. Вот она скала. Здесь хорошо, ветер не дует. Идеальное место, чтобы пообедать. И, возможно, если мы жечь костер не будем сегодня, то прямо вот здесь можно сделать пещеру, в которой и заночуем. Прекрасное место. Вон там видно город Златоуст. Устроились, готовим обед, макароны закипели. Горелка очень хорошая, эргономичная, экономичная. Моментально вода закипает. Котелок литр. Это наш обед. Поздненький обед, но нормально. А здесь, скорее всего, мы сделаем пещеру. И даже крышу не надо будет делать, чисто нору. Снега здесь, наверное, метра 2. Обед с видом на горы. Макароны сварились. У нас грибочки. Так, морковка.
Вот икра кабачковая с макарошками. Там огурчики. Шикарный обед с прекрасным видом. И еще есть даже окно. Ну, пришло время обедать. И оказывается, что у нас одна ложка на двоих. Вот, которую размешиваем. Так, ну и варианты какие были, чтобы покушать. Можно из консервной банки, крышки. Но у нас ни одной консервы с собой нету. И мусора здесь тоже сейчас мы не найдем. Варианты хлебом черпать. Ну так себе. И, в общем-то, придумали хороший, я думаю, вариант. Скоро его опробуем. Это ручка от котелка. Ручка у котелка отцепляется. Получается что-то похожее на ложку. Это все можно целлофаном обернуть. И будет даже вполне ничего. Начало стройки пещеры. Попробуем. Вот пещера готова. Сейчас принесли камушки. Пиктограмму выложили из 6 камней. Или 7. В общем, и прям поверх снега камушки лежат. Вещи подсохнут или сгорят, что быстрее произойдет. И можно ужин еще делать. Вон там горит город. Вот из этого окна очень сильно дует ветер. Прямо на снегу вон дрова. Фу. Пойдет. Ладно, это проще. О, обувь. Доброе утро, но такое.
А вот вид из окна. Вчера из этого окна дуло, потому что оно было не застеклено. Мы немного снегом его подкинули. Вид из окна на дальний Таганай. Поверху? Поверху идти? Ну вот, немножечко залезли на скалу. Я вторым номером лез на Жимаре. Это такая жесть. Полнейшая дичь просто. Это ж люди сумасшедшие какие-то. Как можно лазить по скалам? Вы что творите-то, а? Это же безумство какое-то. Кошмар. А некоторые еще и без страховки лазят. Это да. Но ничего, больше это. Больше это. В следующий раз буду побольше думать. Надо такой, нет. На 2 метрах ты вообще не думаешь, ползешь. А когда под тобою больше 10 метров, тогда уже... Ох, как опасно. Буэнос диас. Хотите радоваться повседневной жизни? Залезьте один раз на скалу. И будете очень рады, что вы находитесь на земле. 20 метров высота. Все? Да. Камень! Каска бы не помогла. Ну все, вот мы собираемся и уезжаем домой. Пещеру мы оставим. Это вот у нас дверь будет. Она, в принципе, и была. Почему будет? Дверь заделаю. Вот так вот тут еще немножечко снегом припорошить. Вот. Но ее не видно, незаметно. И в следующем году вернемся зимой. В ней будем ночевать. Как бы уже рыть не придется эту пещеру. Отличный вариант. Как бы эконом. То есть один раз порыли, и на следующий год будем пользоваться ею. Идя в горы, берите с собой ледянку. Потому что, когда вы поедете домой, вы будете скатываться на ледянке. Ой-ой-ой-ой. Оп-оп, есть. Так. Опа!
Ну и на этом наш поход закончен. Спасибо всем, кто досмотрел до конца. Это было мое первое видео. Здравствуйте. Подписывайтесь ко мне на канал. Будем меня раскручивать.